Осин Молчан, я живу в Бучі, вчився в Орпіні в 17-й школі. Бізнес починав в 90-му році. В мене була перша фірма модус АТД», перша в Орпіні теориста з обмеженою відповідальністю. І його за ну, рік діяльності, коли почалися обороти, пішла заказуха і налогова зробили наїзд, включили бою, сказали ви. посреднический кооператив, вы должны по-другому платить налоги. Но я же в общество с ограниченной ответственностью, у меня все торговые только операции. Нет, вы посреднический кооператив. И я думал, жаловаться, судиться. Но чем выше я шел, я видел, тем дальше, тем в управлении еще, как бы, еще люди тупее оказываются, чем конкретно эти исполнители. Вот. И э, юристы сказали, конечно, это ж... ерунда, это дурня полная, но мы же не можем бесплатно работать, нам надо платить деньги. Тогда было, по-моему, 10% надо было по сумме риска, и это готовьтесь на годы, мы выиграем обязательно, но деньги вам будут возвращать долго, и тогда инфляция была порядка там, 500%, 600%. То есть это все получалось ну, я думаю, ну ладно, в этот пусть сделают дорогу, но вот тогда как бы похоронили этот мой И Я успокоился, я залился, ничего я тут не буду делать. Но я тут живу, и у меня в вот, Киеве есть хрущевка квартира, и мы переселились сюда, хрущевку решил сдавать, и я э, посмотрел, что выгодно э, платить но, Ну, многие говорят, а зачем вообще тебе выносить, никто не платит. Но как-то хочется же быть приличным, все же об этом говорят, значит давайте единый податок, ну, небольшая сумма. Один платеж в месяц, вообще очень простая бухгалтерия, ну почему бы нет. Вот. И тем более вышел закон, что пенсионеры вообще не платят единый социальный месяц, потому что с этим местом вообще тогда и выгодно. Вот. А на еды, на, значит, единый податок, почему еды? Единый выгоднее, потому что можно было бы вести как общая систему, но кредит в банке не считается расходы и дальше, и дальше. То есть фактически эта квартира в кредит, и она невыгодна, она убыточная для нашей семьи. Но по налогам проще платить единый подарок. И вот, получается, сначала пенсионный фонд включает дурня и начинает у меня бомбить вымогу расплату в на единый социальный месяц. Ну я пенсионер, у меня есть... Я получаю пенсию, вот выписка, у меня удостоверение вот, есть, есть. Нет. И начинают, я думаю, я, ну, тут какие-то это в буще э, дураки или в АПИНе, оказывается, нет. И там другом нет. Тут работает система. И система хорошо отлажена за эти 20 лет. Вот. Потому что э, ну, эта страна, как бы, кто тут э, живет нормально, решала. То есть им надо решать, надо как-то наполнить бюджет. Им начался говорит, надо, вот давайте берите, сначала говорили, не берите, а потом берите. И все исполнители знают, что это неправильно. Но они говорят, мы вам желаем удачи, выйдите в суд. Я пошел в суд, я выиграл этот суд, я думал, какой я умный, какой я победил, значит, дракона, ничего подобного. Оказывается, они будут, они просто не успели в апелляционный суд еще. Подать. то есть, как бы я то... мало могу, оказывается, прошу, но они теперь будут каждый квартал добавлять то, что я отсудил, сумму, они добавляют, и опять только уже не пенсионный фонд участки, а отменская налога. Вот, и получается, значит, я знаю, как это, то есть уже я адвокатом заплатил, они мне составили, коза есть, и я начинаю судить. И вот женщина правильно говорит, а это надо ли этим заниматься, проще как бы отдаться и получать удовольствие, когда первый насилие. Да? Вот. А с другой стороны, понимаете, если бы у меня модуса этого не было, которого просто вот, я знаю, кто заказывал, все, и получается у меня, ну нет, Дело в том, что сейчас за мной нету коллектива. Мне не надо отвечать за людей, что кому-то зарплату я же должен, поэтому я сдамся, но я буду дальше продолжать. Конечно, надо э, собирать коллектив. Да, много, много зависимостей. А тут я ничего не завишу, только мне жаль, тратит время. И что я вам скажу? И это никогда не кончится. И вот у нас хороший форум, мы поговорили, правильные слова, надо сообщать, все делать. Мы сообщать говорить. Только и это вот. Потому что вот, государство и общество это должно быть это, как арка. Кто строитель знает, что арка не может быть это, как бы, с одной опорой. Вот государство на нас знает, а мы там что-то поговорили, сообща, что-то такое. Нет, мы должны делать давление. Вот какое-то было давление минимальное, это Майдан. И после Майдана действительно, и я суд выиграл, вы знаете, потому что говорили, ну, раньше они так могли так, так, вот обычно они ожидают, что кто-то срок пропустит или коммуны там поставят, ну и отправляют по, по разным причинам. Но я этот путь прошел, вот, и благодаря может Майдану, не знаю, но я, но я что хочу сказать, мы должны быть активнее, мы должны быть сильнее, и мы должны быть сообщать. Что я имею в виду? То есть нам надо менять систему. И то, что мы хорошие слова написали, но это очень мягко. Это нет ответственности у тех, кто делает вот это все безобразие. Вот есть, я уже уже писал, жалобы, ну, интересно, что как они будут оправдываться? <coughs> я, извините, волнуюсь. <coughs> И вот они пишут, что вы, да, вы пенсионер, за диком, но Его? в... в в смысле рассмотрения закона про социальных ну, э, социальный вас не может вожать, вожать пенсионером за века. Ну как это так? То есть вы вообще беременная девушка, вы э, все, ну вот в смысле, чтобы вас положить в больницу, вас не можно вожатый э, водитель. То есть это реально да. включает дурный. То надо выявить вот этих всех людей и делать иллюстрацию. Сейчас говорят слово иллюстрация. То есть, ну, а слово иллюстрации не вот, вот э, Мария Васильевна, э, она, уважает уважаю таких людей, потому что она добивала своего. Но кто-то же этого дурного кричал кто-то брал и трактовал. Вот. Это же, так, это смотрите, у меня вообще бизнес, я свел микроскопический, ну вообще уже, меньше некуда. Но у меня есть друзья, которые мне рассказывали все факты. Почему ушли с Украины там пять или столько западных банков крупнейших? Потому что Нацбанк плюс податковые, они инструкции, раз, они как это, как эти самые, на Они раз-раз-раз-раз их закрутили, написали им штрафы, понутия, они сказали, ребята, все, до свидания. Мы не хотим. То же самое и я, я не хочу. Я не хочу, чтобы сын опять ходил, унижался, потому что его, если он начнет что-то более-менее лучше, то он должен стать или депутатом, то есть он должен под крышей-то и тут страна решала, понимаете, мы должны это каким-то образом, мы было конвейную, а мы должны это победить. Вот я сегодня приезжал сюда, и вот кто на машине ехал, и вот все, кто запарковался, то мы уже тут нарушили. Потому что город заплатил деньги, и очень такие солидные милиционеры, там что поважные мужчины, они все придумали, подписали акты, они сделали движение, разрисовали линии, которые не можно пересекать значит, если я остановился и не может человек проехать, уже тут все нарушители. Вот так же из бизнеса. Мы все нарушители, потому что если бы мы выполняли эту дурню, то все стало бы. Это начиналось с 90-го года. И все об этом знают. И мы общие красивые фразы, но они не изменят это. Должна быть ответственность. Надо. Я уважаю э, ну, какие-то реальные такие радикальные песни. То есть, если бы Ерпень стал э, как бы очагом такого мнения, мы, значит, оценку да, Верховная Рада за, весь этот период, от начала периода, не задавили, то есть не создан э, нормальный климат. Э, кто в этом виноват? Это виноваты все, кто в этом работал. Поэтому этим государственным чиновникам надо ограничить все льготы, отменить. Пенсии надо сделать средние по Украине. Так? Но они, они, же умные, они хитрые, это же, это антропологи Они скажут, ну, не можно, Конституция не позволяет уменьшать размер там или что-то условия. Ну, мы не будем уменьшать. Мы требуем, пусть выплачивают реально среднюю пенсию, а остальное какой-то счет, специальный счет, и когда вернутся вклады населения, э, населению, тогда, и тогда -то, мы выплатим. Будем... возможно мы это все выплатить, только когда визуал ну, Когда Ну тогда давайте. Давайте радикальное решение сейчас. Высказать недоверие этому всему. Потому что это все выглядит так. А давайте обсуждать, как лучше тут сделать парковку. Или почему какой-то виноват архитектор, что он не продумал, что тут нормально, без нарушения правил нельзя это самое. А милиция этим будет заниматься парковкой. Им выгодно, что тут все нарушители. А еще если у тебя банки отвалится, то они скажут, да ладно, езжай. А если у тебя, ну, депутаты не подойдут, это по люди. А так думала, ну, вот это вот И давай. Вот это наша суть, это все, что происходит. Поэтому, что касается э, социального места у меня как бы есть накатанная дорога, я могу помогать тем, что э, где-то расположить в сети, э, позвоню заяву, а я обращался в прокуратуру. Мне сказали, да, это нарушение, но вы должны решать через суд. То есть, а еще, компенсация же идет в бюджет. То есть, это те налоги, которые я заплатил, то все это за наш счет делается вот это все. А кто отвечает на инспекцию, за дурную. И вот они кричат больно, они с нас сделают дураков. А мы тогда вели, из... насилуйте дальше, так, потому что мне надо кормить семью. І, і тоді починаємо поодиночку боротися. Поэтому, я считаю, не радикально, треба пропозиція, я сказав, може потім треба подумати, може хтось скаже, але недовіру. А надо має теж не як незадов... Незадов... незадовірні результати діяльності. Все апарату держави Понимаете, мы ми ж вже ездить, я в Італії смотрю, маленький, оказывается там джакузи і все эти на ворота делают маленькие городка, городки, которые для них в столице был. Но там есть зона индустриальная. И там, вот так как, допустим, между Альпинем, Горзелем, Баланом, поле, но оно за два года застроено новые СХ, и каждый кто-то краны, кто-то сантехнику, кто-то что-то делает, и с них берут колоды. А все остальные торговцы там еще никто их не трогает. Потому что это дороже это дороже время убивать, чтобы проверять всякую дурную заниматься. Понимаете? А у нас именно получается большой бизнес, на он не может уводить в офшоры, а, им надо пополнять бюджет. Вот и все. точно, чем